Всем привет! Сегодня с вами Вика Махара. Сегодня я начинаю свой влог не с балкона, как обычно. В общем, сегодня я начинаю свой третий влог из нашего путешествия. Смотрите два предыдущих на моем канале. И поехали! Мы сегодня опять идем на пляж. Теперь мы идем сейчас в номер. Мы каждый день, в принципе, после обеда идем в номер, потому что после обеда уже на пляж делать нечего, потому что быстро садится солнце здесь. Итак, мы... Что какая-то растрепанная вообще. Мы зашли в номер, переоделись, помылись. У меня волосы не высохли, и мы теперь идем гулять. Вон там, вон, догорает закат. И он наверняка был сегодня тоже очень красивый. Первый раз за весь отдых вышли вечером гулять. Ночное море, конечно, очень красивое, но выглядит, ну, как мне кажется, эффектнее даже, чем днем. Очень много самолетов, кстати, вообще прям очень. А там закат догорает. А здесь уже луна. Идем смотреть на поющий фонтан. Снег лежит, представляете? За ограждение. Приятного просмотра. Доброе утро. Сегодня у нас очень-очень фастовый день. Мы сейчас быстро собирались, потому что, оказывается, билетов на электричку не было. Мы их вроде еле-еле как купили. Вот, сейчас мы поедем к вокзалу, уедем в горы. Вот сегодня мы едем гулять в горы. Слава богу, потому что я писала олимпиаду по литературе онлайн сейчас, вот, часа два. И мы все собрались, летим на ласточку. Я сегодня, кстати, первый раз за весь отдых сделала прическу, накрасилась. Приехали на Роза Хутор, ура! Классно, мы прокатились на этом подульбане. Сейчас мы идем обедать наконец-то. Вот. Сейчас вам покажу. Очень здесь красиво, конечно. И мы когда поднимались обратно, я смотрела по сторонам. Горы просто вообще бомбические.
Расскажи, какая. Так, мы зашли пообедать в кафе, в ресторан «Дичь». Здесь прям все такое из дичи. Лось, олень, кабан, медведь. В общем, все тут есть. Смотрите, какой туалет. Расчески, ватные палочки, ватные диски, салфетки для очистки. Очень красивый туалет. А время-то уже 4 часа. А? А где же это мы? Короче, это просто вообще очень интересно. Мы решили переночевать в горах. Итак, мини-обзор. Здесь вот такая вот спальня с балконом, очень красивенькая. Диван, кухня, туалет. И, как я понимаю, здесь вот отдельно. Ой, второй туалет и душ. Очень красивый номер. Но жаль, что всего на одну ночь. Но мы уже послезавтра уезжаем, так что... Хочу вам еще быстренько показать на балкон. Ой, на балкон. Короче, выйти на балкон. А как тут, интересно, открывать? Ой, оно... все, да? Так, здесь вообще вид на другой отель Рэдисон. Но видно горы. Очень красивые горы. Вот, и видно вот такую вот башенку, что, как сказать, вот такая вот красота. Я хочу вам всем сказать спокойной ночи и до завтра. Завтрашний день у меня будет завершающим в этом влоге, и потом уже будет второй влог с поезда. Всем доброе утро! Сегодня с вами здорово, с таким прекрасным видом на горы. И сегодня у нас второй день в горах. Очень неожиданно получился. Вот, очень-очень красиво. И сегодня мы поедем на высоту 2300, то есть еще выше. Вот, будем качаться на экстремальных качелях. И сегодня у нас последний день именно этого влога. Смотрите следующий, предыдущий, если не видели. Вот, и вообще такая красота, конечно. Посмотрите, какая просто красота. Покаталась на качели, и мы теперь идем, наверное, к водопаду. Открытый подъемник здесь теперь. Туда падом? Да. Далеко бежим. Мы приехали, ура! Водопад. Спуски здесь, конечно, очень крутые, но мы идем вот уже по долгому маршруту мы идем. Вот такие вот здесь речушки. Я устала. Очень устала.
А как туда залезать? Залезла. Ради фотографии я готова на все. Второй водопад, и мы, наверное, сейчас пойдем дальше. Домой, в смысле. Скажите мне, где выехать просто. Мы уже идем, и идем, и идем. Ура, мы поехали домой. Ну, в смысле, не домой, а есть опять. Короче, все. Поехали наверх, потом вниз. Вот там уж можно. Сказочные деревья. Очень красиво. Добрались-таки мы до 2300 высоты, слава богу. И сейчас осталось совсем немножечко. Последний рывок проехать на 3 подъемниках. И все. Мы когда сюда приехали первый раз, здесь не было облаков. И сейчас прям в облаках стоим. Двери закрываются, и мы наконец-то едем одни в кабинке. Это вообще успех, победа! Но ведь какой туман просто. Ну, облака, вернее, вода сейчас упадет. Красота. Мы едем кушать. О, остановили нас. Красота. Итак, не сняла я, как мы приехали домой, но, в общем, мы уже дома. Собираем вещи, чемоданы, вот. И завтра уже мы уезжаем вечером, вот. Но еще завтра мы сходим на пляж, покупаемся. И это все вы сможете увидеть в следующем влоге. И влог с поезда тоже. Поэтому смотрите следующие, предыдущие влоги на моем канале. И всем спасибо большое за просмотр. Всем пока-пока!